В Якутске начался сбор предложений горожан по благоустройству общественных пространств. Национальный приоритетный проект формирования комфортной городской среды, инициированный Владимиром Путиным, стартовал в 2017 году. И уже за прошлый год в Якутске были обустроены 21 дворовая территория и 9 общественных пространств, в том числе сквер с памятником олимпийскому чемпиону Роману Дмитриеву и государственному деятелю Илье Винокурову. В 2018 году в Якутску на реализацию проекта будет выделено порядка 50 миллионов рублей. Принцип отбора относительно прошлого года немного изменился. Сами жители будут решать, какие скверы и площади столицы нам стоит реконструировать, модернизировать или построить. Все, что нужно горожанам, это успеть внести до 9 февраля свои, пусть даже самые смелые, предложения по улучшению городских общественных пространств. Для этого нужно просто написать на специальном бланке название или адрес общественной территории и опустить бланк в ящик для сбора предложений. Предложения, набравшие наибольшее количество голосов и наиболее проработанные технически, будут реализованы. Для сбора предложений открыли 5 точек со специальными урнами и бюллетенями, как на выборах. Первая такая точка открылась в одном из самых посещаемых из общественных мест города, в головном офисе МФЦ «Мои документы». С прошлого года и у нас в республике, и в целом по всей стране действует национальный проект формирования комфортной городской среды. В рамках нее, конечно же, сделаны десятки дворов в городе Якутске, делаются общественные пространства. Например, вот в городе Якутске в прошлом году был построен именно по этой программе памятник нашему прославленному спортсмену, первому олимпийскому чемпиону нашего народа Роману Дмитриеву. Началось благоустройство озера Щорса, делается бульвар Учителя, но жизнь идет вперед, уже наступил 18-й год, эта программа будет продолжаться, но для того, чтобы еще более шире вовлечь именно самих горожан в вопросы обустройства не только дворов, но и уже и общественных пространств, с сегодняшнего дня вот в 5 точках города Якутска, вот в МФЦ здесь и в крупнейших наших торговых центрах открылись точки, где любой гражданин может подойти и высказать свои предложения по какому общественному, по любому общественному пространству, которое, на его взгляд, требует обустройства в 2018 году. Этот сбор будет идти до 9 февраля. После 9 февраля уже на сайтах, на порталах начнется голосование за те проекты, которые были предложены горожанами. А 18 марта, в день выборов президента Российской Федерации, рядом с избирательными участками мы организуем тоже голосование, на котором как раз горожане смогут выбрать те проекты, которые уже будут иметь уже и проектно-сметную документацию, я надеюсь, будут иметь наибольшие такие эстетически хорошие качества для того, чтобы выбрать самые-самые лучшие проекты, которые мы уже будем реализовать в 2018 году. Я уверен, что благодаря вот этому проекту уже в 2018 году в Якутске появится ряд новых общественных пространств, которые, конечно же, послужат местом для отдыха для тысяч и тысяч жителей нашего. Александр Сергеевич, а у вас есть какое-то конкретное предложение? Вы знаете, я как горожанин тоже имею свое мнение, но я его не буду навязывать, я все-таки глава города. Я, наоборот, хочу посмотреть, как жители города Якутска какие именно районы будут предлагать для обустройства, для создания или для ремонта общественных пространств, для того, чтобы мы потом уже принимали окончательное решение. Но уже сейчас могу сказать, что вот по тем предложениям, которые сейчас уже поступают на сайт окружной администрации, мне люди пишут вот на OneClick пишут, видно, что людей, конечно, очень интересует тема обустройства территорий вокруг наших водных объектов, так как мы проточность городского канала обеспечили. У нас сейчас поэтому и озера очистились, и внутри города уже такая проточность появилась по горканалу. И у людей уже есть желание, и район Талого озера более быстрыми темпами, чтобы мы ремонтировали, чтобы озеро Сайсары, на самом деле прекрасный такой водный объект, все-таки получил такое достойное обрамление.
в виде благоустройства вокруг территории всего озера. Есть предложения по автодорожному округу, там тоже вот вокруг водных территорий. Есть предложения по бульварам, по созданию таких локальных скверов, в том числе связанных с именами наших знаменитых земляков. Есть предложения по въездным территориям в наш город, например, вот территория рядом с аэропортом тоже есть сейчас, я насколько знаю, прекрасный проект, который при случае его создания может стать таким локацией для общественного отдыха вот территории Гагаринского округа и тех, кто у нас улетает или прилетает в город Якутск в аэропорт. Поэтому, знаете, проектов море. Главное выбрать самые достойные, самые хорошие и не откладывая их там на 20-21, уже в 2018 году уже начать их реализовывать. И не только начать, но и уже закончить. Офис МФЦ – очень удачное место расположения точки для сбора пожеланий горожан. Сюда приходят люди для решения своих тех или иных задач и проблем. До конца голосования посетители МФЦ могут помочь решить проблему и городу с выбором, какие все-таки пространства благоустроить в первую очередь. Хочу сказать, что идешь когда в магазин там, с ребенком куда-то, смотришь, где есть белые пятна, которые надо просто обустроить. И в наших, вот это замечательно, что сейчас у нас появилась такая возможность вот эти все белые пятна просто закрыть и сделать из них, обыграть их хорошо, сделать из них удобные общественные пространства. Вот как бы я вот насчитала где-то более десятка-полтора, наверное, в нашем округе. И я считаю, что нам нужно сейчас включить свою креативность, свою активность, свое неравнодушие, чувство хозяина, прийти и проголосовать. В промышленном округе такой пункт размещен в торговом центре «Уралумол» по улице Калица, 14/5. На церемонии открытия жители округа поприветствовал заместитель директора МКУ службы эксплуатации городского хозяйства, депутат Якутской городской думы Владимир Амосов. Он напомнил, что в прошлом году из 122 заявок на благоустройство дворовых территорий, поступивших на рассмотрение общественной комиссии, были отобраны 37. Из них в течение года были комплексно благоустроены 21 двор. Кроме того, обустроены и реконструированы 9 общественных пространств. Мы вот, например, в августе в рамках форума неравнодушных горожан в августе 2017 года построили сквер для выгула собак, и вторая очередь начнется в мае, зима подошла просто к октябрю, и мы этот сквер будем дорабатывать, завершать. И еще я предлагаю жителям своего округа вот, облагородить и развить сквер перед аэровокзальной территорией. То есть где самолеты стоят Ан-24 и Ак-40, там сделать хороший сквер, чтобы люди собирались, проводили мероприятия, гуляния. Вот. Я склоняюсь сейчас к этому. Конечно, участвовать. Почему? Потому что сонным ходить нельзя. Просто просыпаться и двигаться вперед, притворяя в жизнь самые смелые мысли. Помимо центра города и промышленного округа, пункт сбора предложений горожан для включения в рейтинговое голосование по благоустройству общественных территорий открылся на территории Гагаринского округа в торговом центре «Оптимист Проф» по автостраде 50 лет октября. 5 января стартовала у нас акция по сбору предложений горожан о том, какое общественное пространство они хотели бы видеть благоустроенным именно в 2018 году. Поэтому мы приглашаем жителей нашего города активно участвовать в сборе предложений и предлагать именно те территории, которые они считают должны быть благоустроены в первую очередь. Потому что на самом деле муниципальная программа у нас разработана, мы сделали всю инвентаризацию тех территорий, которые нуждаются в благоустройстве. Но вот на те средства, которые сегодня федеральный центр выделяет городу Якутску, необходимо отобрать именно ту территорию, которая, по мнению жителей, будет считаться наиболее приоритетной, так скажем. Вот. Одним из условий уже рейтингового отбора после сбора предложений станет отбор тех территорий, которые соответствуют критериям определенным. Например, это самый первый критерий – это возможность реализации в 2018 году. То есть, конечно, мы хотим очень много пространств обустроить, вот, но за один год что можно сделать, но причем сделать в хорошем качестве и сделать так, чтобы действительно люди почувствовали, что город Якутск меняется, и вот именно это пространство стало бы образцом для того, как дальше менять наш город. Поэтому приглашаем жителей активно участвовать в сборе предложений и
именно бороться вот за свою территорию. То есть чем больше жителей проголосуют за определенную территорию, тем больше шансов, что именно эта территория попадет в перечень благоустраиваемых в этом году, в текущем. Это абсолютно, как сказать, произвольный спектр тех территорий, которые могут быть благоустроены. Это может быть и площадь Ленина, это может быть и небольшой скверик в каком-нибудь жилом районе. Вот, люди могут давать абсолютно произвольные свои предложения. Вот. И, естественно, нужно понимать, что это отличие единственное в том, что это не дворовые территории. То есть сегодня мы собираем предложения именно по обустройству общественных пространств, то есть тех территорий, которые посещаются людьми без каких-либо ограничений. Это парки, скверы, бульвары, набережные, площади и открытые территории, которые надо обустраивать. Территория у нас ограничена только границами нашего округа, то есть все и микрорайоны, и пригородные поселки, которые входят в границы городского округа, город Якутск, участвуют в этом проекте. И может быть отобрана абсолютно любая территория, в том числе и на территории пригородных поселений, и на территории открытых каких-то рекреационных зон. Например, городской парк, он имеет большую очень территорию, это может быть, я не знаю, там люди наверняка хотят какие-то зоны отдыха и вне города. Это может быть абсолютно все. Именно та территория, которая открыта для всех людей, так называемое общественное пространство. Ну, во-первых, конечно, я как архитектор хотела призвать жителей давать предложения именно по тем территориям, которые мы можем благоустроить как образец современного общественного пространства. Вот. Понятно, что денег не так много, но, например, площадь Ленина, как бы нам не хотелось жителям, да, предварительная стоимость этого проекта очень большая, поэтому нужно еще понимать, что можно реализовать именно за 1 год. То есть это должно быть не очень большое пространство, например, городской парк. Ну, понятно, что хочется, но, например, 100 га одновременно разработать за 1 год практически будет невозможно, поэтому наверняка надо выбирать именно те пространства, которые можно сделать за 1 сезон, вот, и сделать очень качественно. Вот, и обязательно обращать внимание, что действительно эти пространства должны быть многофункциональными. Это не должна быть просто открытая площадь, куда люди приходили бы, смотрели как на музей, на какой-то объект. Это должно быть место, где дети могут отдыхать, взрослые могут найти места для тихого отдыха. Это наверняка должны быть в том числе и какие-то парковки, если это за пределами центра города. Да? То есть приехать, например, с семьей на какую-то территорию, поставить машину, отдохнуть. То есть такие более реальные территории, но и в том числе как бы не надо ограничивать себя, потому что действительно у нас в городе есть что делать. Предлагайте абсолютно все территории, которые вы считаете нужными. Самое главное, что вот этот опрос позволит, программа ведь рассчитана не на 1 год, она позволит окружной администрации, во-первых, откорректировать муниципальную программу, то есть, например, увидев те приоритеты, которые наши жители делают, можно будет откорректировать, то есть сделать так называемое ранжирование, такие-то территории попадут на 2018 год, на 2019, 2020 и далее, то есть программа вообще федеральная рассчитана на 5 лет как минимум. Но пока мы не будем ограничивать людей, то сейчас важно услышать людей. А уже потом те территории, которые наберут максимальное количество голосов, будет рейтинговый отбор, по ним будут разработаны дизайн-проекты, и вот тогда мы подключим наших профессиональных экспертов, архитекторов, дизайнеров, людей, как бы имеющих понимание, что такое качественное общественное пространство, именно призывать к тем проектам, которые мы считаем более профессиональными, более реальными для того, чтобы ими заниматься именно сегодня. Внести свои предложения можно в 5 открывшихся пунктах: в головном офисе МФЦ «Мои документы», торговом центре «Улуру Молл», в ТРК «Тоймада», кинотеатре «Синема-центр», торговом центре «Оптимист Проф». Также сбор предложений идет во всех территориальных управах пригородов Якутска и в электронной форме на городском портале oneclickyakutsк.ru. Присоединяйтесь. Твой город, твое решение.